we are Похоже, мы и движемся не в том направлении, сэр. Может, вернемся в бой? Тут для тебя полно работы, Мактавиш. Рад, что ты выбрался из Южной Америки. Объединишься с шестым флотом. Нанесете ответный удар. Заключенный 627. Мы считаем, что именно этого человека ищет Макаров. Но не можем до него добраться. Нефтяные вышки, сэр? Русские располагают там зенитки. Нефтяники, это живой щит. Мы не можем просто взять и взорвать вышку. Это защищено слабее всех. Ребята, я знаю, что сейчас посылаю вас на смерть. Они охраняют это место. Значит, там что-то нужное. Особенно если мы хотим найти заключенного 627. Чикаго главный ангару. Приказ получен. Ангар затоплен. Давление на максимуме. Начинайте. Группа 1. Аппарат пошел. Хутл 6. Курс 019. Высаживает группу 2. Встреча у цели. Группа 6, глубина 20 метров. Группа 2 у цели. Снимай в обоих. Начинай. Ну, поделись, Начинай. Ненавижу морской воздух. Хватит нить, а? Двое противников в секторе 1-Альфа движутся к сектору 2. Так точно, Хоутел 6 расслабляться, ребята. Объект у ограждения. Разрешаю огонь. Только с глушителем. Все чисто. Там заложники. Осторожнее. Вас понял. Группа 1 идет на штурм. продолжайте поиск заложников наверху территорию патрулирует так все наверх подвигаемся ко второй палубе внимание всем быть на чеку территорию патрулирует вражеская вертушка не высовывайся хоутел 6 вас понял вражеская вертушка укрытие все чисто вперед Моутел 6, у вас там заложники. Так точно. Порядок. Порядок. База, заложники со второй палубы спасены. прием. базе. Ответь базе. группу вниз. Перехватили вражеские переговоры. Похоже, к нам гости. Переходим к плану Б. Установить взрывчатку на тела. Наряда на месте, сэр. Поднимись повыше. Мы нападем на них, когда они найдут тела. Там патруль. Не стреляй, пока не подойдут ближе. Тихо. Туда. Тихо. План Б. Выполняем. Контроль на Хоутл-6. Нас обнаружили. Ласпонь, разведка Спонь сообщает о наличии заложников и, возможно, взрывчатки на верхней палубе. Ваша задача взять район под контроль прежде чем мы вышлем группу для подавления ЗРК. Прием. Волтл-6. Группах отбой. Следуйте наверх. Я... Вас понял. Будем ждать эвакуации в точке права. Нам приказано срочно занять верхнюю палубу до того, как придут морпехи. Вперед. Низам. Вперед. Контакт у тебя на 12. Так, точно вижу Volto 6. Группа 2 эвакуирует заложников с нижних палуб. Немедленно следуйте наверх и освободите остальных. Отбой. Понял, выполняем. Отбой. Катается 12 Укрытие! Ну что, на три не дает. Да, точно. Открываю огромки 64. Отлично, Роуч. Время идет. Наша задача подняться наверх и освободить всех оставшихся заложников до того, как придут порфейки. Противник за трупами. Вижу противника. У меня пусто. Разделимся. Зайдем с флангов через эти проходы. Контакт у тебя на 11. Вас понял, вижу его. У них тепловизоры. Не суйте в дыру. молдл в вашем районе есть заложники и, возможно, взрывчатка. Прием. Вас понял. Внимание всем. Стрелять осторожно. Мы не знаем, что там С двух сторон. Порядок. Здесь чисто. Контроль. Все заложники освобождены. Повторяю, все заложники освобождены. Следуем в точку права. Прием. Холду 6 отлично. Высылаем морпехов для ликвидации ЗРК. Готовьтесь к базе 2. Конец связи. «Хантер-2-2», -2. это «Каратель-2». Платформа под контролем. «Каратель», это «Охотник-2-2». Понял, подтверждаю. «Каратель», всем бортам в квадрате. Воздушное пространство под контролем. Повторяю, воздушное пространство под контролем. Следуйте в пункт назначения по маршруту на Вембер-2. Каратель, это Хантер главный. Хантер-2-2 работает.